Я, блин, опять упал. Мотор опять вырубило, прикинь. На ротор прям упал. Цапка. Все в хлам. Тут опять вдавило площадку. Ну, суть-то не в этом, а почему мотор почему отключился. Опять, блин, непонятно. Тут в логах пишет. Блин, куда он ушел? Что? Unit failed. Вот что такое unit failed? И вот с этой херни вот все, он полетел, наверное. Упал, и дальше уже начались предупреждения, что что-то там не так.